Нам нужно много дров для бани. Вот они. Че, Серег, будем валить? Будем. Оно, блядь, там вот такое. А там вот сколько много сухих. Там может что поменьше Там ствол еще найти. толще, наверное, мне кажется, будет. Циферки идут. А что он не включается? А дернуть за ручку не пробовал? Надо только сначала эту штучку еще вверх поднять. Мне кажется, или щель увеличивается? Да, да. И сразу все порубил на дрова. Ну разве не красавчик? Там никого не пришибло. Слушай, его пилить не надо, на мелкие щепки сразу. Я же говорю, все же порубил на дрова сразу все. Мастер. Вот это сейчас большую цепанем, привезем. Вот это сейчас пильнем еще. Достанет? Веревка. Не знаю, сейчас посмотрим. Еще маленько. Полметра не достала. А, подтолкнуть ее, давай. Блять. Так, веревочку. Все, газуй. Да какой газуй, погоди. Надо же не грузить еще. Ну давай ты накидывай-ка. Ну хорош, там это поцарапаем на сюда. Так. Вот это надо сторонку брать надо. Пиздец, так доверь Федору. На L. А? На пониженную. И полный привод. И еще с собой парочку захватил. Мы вам дровишечек привезли немножечко. Спички, блядь, дайте. А? Спички дайте. Эпичненько. Федор, сходи еще на снизу. Пока он сейчас это угли дадут жар. Сейчас я для видосика засниму его. Ах, блядь, для видосика. Все волосы нахуй на руке сжёг. Издержки производства. Привезли немножко дровишек на костерок. Будем жарить мясо. А Серега делает баню. Сколотил тандыр. Самсу будешь печь? Да. А чебуреки? Сегодня без чего.
Мы нагреем камни. Потом... Ау! Это дрова стреляют, а не камни. А это что, трещина? Нет, это два это. Тут холодные. Ой, тут теплый уже. А что, холодно еще? Да, это мы не греем. Вот это тепленький. Вверх идет все. Холодненький еще, ну. Пока светло, я тебе рекомендую Да, тальник. начать вязать надо. Да, потому что потом будет темно. И после этого можно уже приступать к трапезе. Я такие домой бы взял. Они такие красивые. Там еще один такой сухостой. Буратино. Люблю красивые дрова. Вообще люблю дерево. Ты дровофил? Дровофил, да. В пластиковом стаканчике. Федор обещал решить эту проблему. Ой-ой-ой, камень побежал вниз сюда. Стаканчики из-под пива не выбрасывайте, будем в них кипятить. На горелке газовой. Федор, на камень достань, пожалуйста. На руки заняты. Это что, кусок отскочил, да, от камня? А? Это отскочил кусок от камня? Да. Нихуя себе, прикинь, мы в это время в бане были. Я тебе говорю, не бери сырые камни, стреляют. Да все хуйня это. Ну, Федор, твое яйцо я подогрел. подогрел, можно жарить, можно хавать. Можно брать, достаточно. Милая моя, это дым над рекой зовет меня. А здесь холодильник. Тут у нас квас. Федор, давай уже доставай квас. Доставай стаканчики под квас. Федор, доставай стаканчики. У вас есть стаканчики? Это королю нахуй. Пиво давай.